Ладно. Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем играть в Castle Crashers. Вы помните, наверное, прошлое видео. Кто не смотрел, смотрите, оно было ржачное. Ржал не могу. Знаете, не знаю зачем, но знаете. Так, жаба. Я ж бинокль не собрал. Жабка, не плачь. Я осознал свою ошибку. У меня есть одна проблемка. Вот какая. У меня уровень не сохраняется. Ой, ой. Ага. Ого. Ого. Там не рубин там. Так, рубин стоит 7. А этот 5. Все беру. Лучше рубины собираю. Ха-ха-ха. Чё так мало дамажит? Бомба. Что, ты чё, я убился? Наконец-то! Я не хочу менять оружие, не знаю почему. Но оно мне как-то нравится облически. По облику оно красиво. Но это не значит, что оно меня прям супер сильно усиляет. С врагов может быть и хорошее. А знаете, почему у меня пета нету? Потому что он на следующем уровне. Нет, да мне не нужен ваш динозавр. Извини, то, что я про так динозавры говорю. Но это правда. Да вот так вот надо. 8 монеточек. Это очень мощный удар. Нет! Какой же я... Это все же... Нео. Подстригаю траву. Косилка какой-то. Ну это уже слишком. То что, какие лягушки назвали? Соски? Надо
представьте, на нем заранее была бы высшая ловкость. То есть он моментально просто стрелял бы и далеко максимально. Если локацию эту могу быстро пройти. Фу-фу-фу. Прикрою свое лицо щитом. Вот так вот. Опа. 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 Добро уже. Стоп. Это оружие будет сильнее по урону. Да, плюс 2 минус 1. Плюс 1 минус 1. Да я лучше. Думаю, что мне подумаешь, всего лишь один. Это у него урон будет. Два. Но все это слишком. Крокодил! Ты мой! А я могу котов дублировать. Монетка! Где хилка? Сейчас медведь будет. Попозже будет. Сейчас он стесняется. Когда он не будет стесняться, тогда и будет. Девять. Да.
Ха-ха. У меня бесконечный запас бомб. Так, медведь. Что он дышать перестал? Нельзя, чтобы нельзя даже, чтобы хоть одна стрела в меня попала. Наверх ХП прокачают у меня. И ХП, и это все. Ой, простите. Пойдет? Пойдет. Если хотите, я как-нибудь сделаю видео, где я уже на прокачанном играю. Я почему-то думаю, что любой ютубер проектор должен создавать один. Меня ударил Ашкой. В скором времени я буду снимать вместе со своим другом эту игру.
прохождение. Полностью. От начала до конца. Не знаю, вам интересно будет или нет. Будет интересно узнать мне точно. Ну, вы, скорее всего, знаете уже кучу прохождений. Пошел Crashers. А я такой печальненький, глупенький. Смотрел только одно прохождение вдвоем и все. А еще как-то с моим другом снимал. Я с ним буду снимать. Ну, ой, не снимал, а играл. Я знаю всех боссов. И секретки, которые я знаю, все такое. Так будет быстрее. Медведь, давай быстрее. Забрал мешок! Он забрал мешок с деньгами, надо его догонять быстро! Пока он не украл эту монетку. Опа! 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 Ну давай уже. Так, ладно, не важно. У меня магического урона, конечно, нету. Потому что моя магия это всякие стрелы, бомбы. Нет! Что, ХП? И дэмэдж. Я зол! Чё так много какающих тут? В прошлом видео я только и делал то, что ржал. Теперь все такое серьезное. Так, надеюсь, меня хорошо слышно. На всякий случай. Не важно. Ой. Ой. Оп. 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 Скакалка. Оп.
Оп! О! Оп. Да ты мне уже надоел эту скакалку делать! На! Мне сама скакалка надоела уже! Всё, на! На! Может, это пистолет? Нет. Опять скакалка? Только в этот раз двойная! Вот так, яблоко! Ты чё натворил? Ты съел моё яблоко, а потом еще и золото украл! Опс. Видео по Warface, кстати, не выйдет, потому что я переустановил винду. Хотел сделать видео про Warface, но придется его отклонить. Нить! Нить! Сейчас. А с каких пор научились делать таких умных ботов, облать? Ага, все, тогда понятно. Так, ладно, я пока отойду. Эй, маман, хочешь узнать, что стоит 2600? Так, извините меня, вдруг резко позвали. Наверное, как раз для этого видео я и скачаю программу для вырезки. Айве, апперкот. Оп, оп, оп.
Так, быстро давай, перди. Ладно, я пойду наверх. Ой. Резюме. А. Окей. На. Ух, на огненном было легче. Вот тут потому что меня тоже когда там зажали, так и я своим критом огненным. Такой. Хоп! И ой. Я нечаянно. Окей. Жрать. Олени тоже можно. Белки. Так. Наруто Димади. Наруто Димади. Так, сюда. Потом. Пук! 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 Вставай! Так, я на оленя. Лень. Труп? На оленя, значит, нельзя, на трупа можно. Нет. О! Нет. Ты чё, унитаз смылась?
рыба с лицом огорчения. Перегрустила грусть. Ты перегрустила. Потому что заплакала и смылась в унитаз. Серьезно, звук, как будто в унитаз смылась. Вот, слышали звук? Как будто унитаз. Смылся! Кое-кто. Рыба! Вот сейчас будет босс. Да. А подождите, вспомнил, я уже в прошлый раз. Только босса завалил и все, вышел. Оп. Эй, не ори там про Майнкрафт что-то. Я еще не снимал Майнкрафт на видео. Ой, как не снимал? Снимал клип. Давай, ударься. Не ударился. Кот, ударься. Об тумбочку. Шутки рулят. Так. О, да. Давай, миленький. О, бог! Брат мне иногда говорит удариться от его кулак лицом. Это то же самое с котом. Только он выполняет, а я не выполняю. Так. Он ударился лицом в корабль и об ядро. Так, может, котик, может, хватит биться лицом? А, котик меня убил? Ну, котик убил. Или мне это показалось? Да, меня котик убил. Да не ори ты, тихо. Так, откуда ты знал то, что я сейчас умру? Давай. Нет. Ой. Хоп. Чу.
На. Так, какие-то слабые бомбы у меня стали. Так. Давай. Я нет. Так, кот, давай уже врезайся. И ты в этот раз не собираешься, значит? Что я натворил? Я убил банду. А на кота все равно. Не смешно. Верно говоришь. Подожди, а кто говоришь? Салим. Ну да. Да, я хочу критом бить наконец-то. Я критом никогда никого не бил. Я понимаю, то что... То что критом он дарит. Ну... Ой. Я единственный сражаюсь ключом. Блин, а гаечным ключом. О, кританул, как мощно. Правда, я не увидела сколько. Но это точно было мощно. Я уверен в этом, я так думаю. 22 урона с бомбы! Я столько на моем 13-м-то не наношу. Вроде 13. Фух. Ты чё пляшешь? Я спрашиваю тебя, ты чё пляшешь? Нельзя плясать, не пляши. Бомба, бомба. Не пляши, кому говорят. Не пляши. Не пляши. Я сказал, не пляши, не танцуй, не вот это все дело. Делай. Остановись, стой. Остановись, baby. Поржали надо мной? Вы ничего не дали мне? Так, не пугайте меня, здоровяки.
утонул дважды. Знаете, в чем такое? А почему две? Было же три. Это незаконно. Было же три. Почему теперь только две? Или было две? Три было. Я уже не помню. РП. РП, я сказал. РП было, ну... Как-то познавательненько. Ой, блин. Баран-то, считайте, меня и спасал только. Скучно как-то. Разогрев пошел. Я не говорю то, что я снова хочу клаву сломать. Да, у меня раньше клава ломалась. О, нет. Нет, нет. Нет! Ладно, думаю, на этом стоит заканчивать. Никто не видит. Все, удачи, всем пока.